так послушайте. Графиня много лет назад в Париже красавицей слыла. Вся молодежь о ней с ума сходила, называя Венерою Московской. Граф Сен-Жермен среди других тогда еще красавец пленился ею. Но безуспешно он вздыхал по графине. Все ночи напролет играла красавица и, увы, предпочитала фараон любви. Однажды в Версале у Же де ла Рен Виньюс московит проиграла статла. В числе приглашенных был граф Сен-Жермен. Следя за игрой, он слыхал, как она шептала братскаре азарта. О, Боже! О, Боже! О, Боже, я все бы могла отыграть, когда бы хватило поставить опять. Три карты. Граф выбрав удачно минуту, когда покинув краткой гостей полный зал, красавица молча сидела одна, влюбленно над ухом ее прошептал слова со шезвуков Моцарта. Графиня ценой одного рандеву, хотите, пожалуй, я вам назову. Три карты. Графиня вспылила, как смеете вы, но граф был не трус. И когда через день красавица снова явилась, увы, без гроша в кармане, о, Же де ла Рен, она уже знала три карты. Их смело поставив одну за другой, но какою ценой? О, карты! Размножу те карты, она назвала, в другой раз их юный красавец узнал. Но ведь уже ночь лишь осталась одна, к ней призрак явился и грозно сказал: получишь смертельный удар ты. А третьего, кто бы красно любя, придет чами силой узнать от тебя. Три карты.